Так, ассаламу алейкум. Приветствую всех. И снова мы в эфире. Сегодня 1 ноября 2019 года. Так, я думаю, я уже у вас должен появиться на экране. Не знаю, почему у меня до сих пор тут никто не появился. Так, все появился, все видно, все нормально. Ассаламу алейкум, алейкум салам. Так, Чинго, ассаламу алейкум, хауми телефон чухаусер хой, алейкум салам, Чинго. Ичкерия Лайф появился, говорит, появился, хорошо. Чечня, не Россия, перезагрузите, говорит. Так, ассаламу алейкум, Аслан, говорит, нохчинох, алейкум салам, нохчинох. Жора Майя, победа будет за нами, Плещевый предстанет перед судом. Обязательно. Так, Аслан Керимов, дер лил хомокш меш, говорит. Дер суд Аслан, масулил долу, дал мокши меши. Так, чеченские хакеры. Появился Хамзат Кило, ассаламу алейкум, Сэм Винчестер, ассаламу алейкум, Аслан, Ислам Ардашев, ассаламу алейкум, Аслан, какие новости? Всем алейкум ассалам, всех приветствую. Сейчас подождем, пока все соберутся, и потихонечку приступим к сегодняшней нашей теме. Сегодняшняя наша тема, как вы уже видели по названию сегодняшнего стрима, будет коридор, который русские фашисты нам давали, а потом нас расстреливали. Ну, это даже нельзя назвать коридором, давали форточку небольшую, загоняли туда людей и потом массово расстреливали. С вертолетов, с самолетов, с артиллерии. Всеми доступными способами нас умерщвляли. Всеми запрещенными человеческим общепринятыми правилами и вообще всеми законами и древними, и современными, вообще всеми возможными способами. Плюс применялись все вот запрещенные международными конвенциями бомбы, газы, ну и так далее. Ни для кого не секрет, что временно оккупированная Чеченская республика Ичкерия лидирует по онкологическим заболеваниям на территории фашистской России. Так, Вагаб Абдуллаев, ассаламу алейкум, Дагестан тут, ва алейкум салам, Дагестан. Приветствую. Так, ассалам алейкум, аслам, муа, брат, говорит, ночью Грозный. Ва алейкум салам, дику, дал бухастам. Ислам Ардашев, Аслан, что с расследованием ОБСЕ? После событий с пытками, я думаю, мировое сообщество уже убедилось. Ислам, расследование как бы продолжается. Как мы знаем, один фигурант этого дела, Тамерлан, да, один из главных исполнителей убийств, Тамерлан, начальник Шалинского, по-моему, РУВД, он там был. Он погиб. Я считаю, что это не случайная его смерть. Там автокатастрофе там, и так далее и тому подобное. Но, короче говоря, дело расследуется. И гауляйтеры волнуются тем, что сейчас там происходит. Это все связано, опять же, с тем, что вот это расследование, начатое ОБСЕ, и вот попытка свержения Кадырова, то есть мы все исходим из того, что в Чеченской республике, во временно оккупированной Чеченской республике Ичкерия, нету, ну вот нам показывают по телевизору, что они все подчиняются Кадырову. Но это не так, нет такого подчинения Кадырову. Есть непосредственно подчинение своим кураторам из ФСБ, ГРУ, ну, в Москве, русским оккупантам. И на телевизор, на общественность, на публику они нам рассказывают, как они подчиняются, следуют какому-то пути Ахмада Хаджи Кадырова. Если посмотреть на их дома, если посмотреть, на каких машинах они ездят, какие деньги они тратят,
то путь Ахмад Хаджи Кадырова это просто воровать бюджетные деньги. Только так можно объяснить этот путь Ахмада Хаджи Кадырова. Но об этом потом. Сейчас я отвечу на все приветствия. Я смотрю здесь и Киев, и много кто мне тут пишет. Всех приветствую еще раз. Так, Аслан дал массу учен ларуэла, дал тише меня, остишорт хулил хун улля, лола, говорит, дейрейс хуй лола. Так, персона нон-грата. Аслан, Ричард Сваровский умер, он просил передать тебе эту новость. Персона нон-грата, это ты, да? Ричард Сваровский. Да, нам будет не хватать Ричарда Сваровски. Всем салам алейкум, говорю. Так, у меня тут зависло, как у вас. Киев, приветствую. Так, все, у меня опять начался эфир. Так, Машволь, Асламбей и все остальные, говорит, леди 1974. Приветствую, леди. Аскер Керемли говорит, ассаламу алейкум, братья, рад видеть вас. Аслан, спасибо, брат. Алейкум салам, всех приветствую. Ну и вот всех вместе. Ватный персонаж, добрый вечер. Здравствуйте, Аслан. Здравствуйте, ватный персонаж. Добрый вечер, рад вас видеть, слышать, читать точнее. О, Евгений 999, давно не было. Аслан и всем собравшимся доброго вечера. Приветствую, Евгений. Так, Игорь Кирилюк, Донбасс, приветствую, Донбасс. Клео Уэй, привет из Москвы, приветствую, Москва. Да, как там Москва она еще? По мне не скучает? Германия. Ассаламу алейкум, аслам ашвойло. Дейлер салам ашвойло, алейкум салам. Дел аттубол, дел ниц глойлон. Дерез уль СБУ Украина. Привет, СБУ Украина. Кинг Шульц. Аслан, в мире есть место, где Ичкерию считают террористической, кроме РФ. Никто не считает Чеченскую республику Ичкерию террористической, потому что она такой не является. Только заинтересованная страна через вот свои парламенты, суды, вот все это подконтрольно. Только она нас объявляла и пыталась всячески сделать нас террористической. Больше ни одна страна нас не считает террористической, и этому пример. Если кто-то нас считал в мире террористической страной, то, конечно же, мы здесь в Европе, наше правительство в изгнании, которое по всей Европе представители есть, ну, конечно, не разрешили бы нам существовать. Так, Эд Мамедов задонатил на этот раз с вопросом. Так, спасибо, Баркала, Эд Мамедов. Как ты там, брат? Салам алейкум, Аслан. Как ты думаешь, многие люди имеют гражданство Европы. Могут ли они получить гражданство Ичкерии без отказа в Европе? Спасибо. Да, конечно, гражданство Ичкерии можно получить без каких-либо проблем, не отказываясь от гражданства Европы, которое они имеют. Да, даже если они имеют российское гражданство, те же граждане России, если два поручителя гражданина Чеченской Республики Ичкерия станут два поручителя, то эти люди тоже могут получить. И россияне, и вот как ты, американцы тоже могут получить гражданство. Кстати, один поручитель у тебя в моем лице уже есть, если что. Так, Лондон, Париж. Саламы передавать это хорошо, но давайте все-таки о наболевшем поговорим. Ну, как бы эти 5-10 минут на саламы у нас, на приветствие со всеми у нас всегда уходит. Поэтому нужно. Так, Аслан, с такой памятью любая спецслужба будет рада видеть в своих... Аслан, с такой памятью любая спецслужба будет рада видеть в своих рядах. Так, а ты о ком, Евгений? Ты имеешь, что я тебя вспомнил? Да, я так-то визуально почти всех узнаю, которые мне тут пишут, и как бы запоминаю. Так, Мухаммад Гадаев говорит, ассаламу алейкум, Аслан, что скажешь насчет конфликта в Дании с курдами? Алейкум салам, Мухаммад. Ну, это такая история, да, такая известная такая история, и она уже не в первый раз у нас повторяется. Я выключу вот с экрана вопросы, чтобы не отвлекаться, читая их, потому что отвлекаюсь.
Наверное, этот вопрос, мама, надо было поговорить на чеченском, да, нам между собой этот вопрос висит. Но раз ты в стриме задал, и раз так затронулась эта тема, и это очень важная тема на самом деле. Смотрите, у нас возникает какая-то ситуация. Давайте вернемся к тому, что было здесь в Германии. Здесь курды и чеченцы подрались. Не знаю, на какой там почве все это было. Ну, гуляла, я еще тогда жил не в Германии, и я помню эту историю. Гуляла аудиозапись, что все мужчины, чеченцы, на нас напали, курды, там все такое, нас побили, мы должны собраться, консолидироваться, дать отпор и так далее. Ну и собрались и поехали, я помню. И вот когда я уже здесь был, была такая ситуация, я разговаривал с двумя молодыми людьми, и эти люди случайно, даже они не ехали на разборку, но сдалека хотели посмотреть то, что там происходит. И их полиция задержала. А как бы, помните, тогда такое было время, когда в Сирии много чеченцев погибло. И некоторые говорили, что это исламское государство. Тогда еще исламское государство, он только появилось, и это как бы просто одна из организаций была, она не занималась такими кровавыми террористическими там, массовыми убийствами и такими террористическими актами. И много чеченцев тогда туда вошло, и много погибло, обманувшись этим. Потом достаточное количество поняло и ушли, конечно, из их рядов. Но при всем при этом в Сирии было боестолкновение, где с одной стороны были курды, с другой стороны были представители исламского государства, куда тоже входили чеченцы. И вот ситуацию так разыграли, что здесь, в Германии, на бытовой почве произошел конфликт, и курды с чеченцами подрались. Я не знаю, кто надоумил на это, на все. Курды такие умные, ушлые оказались, или оказались российские спецслужбы такие виртуозные, что они так быстро все подвернули. Но немецкие спецслужбы, немецкие власти, уже тех, кто пошел на эту стрелку, так называемую, да, уже всех записали в исламисты. Эти два молодых человека, которые мне рассказывали, что они записали их исламисты, им отказали в политическом убежище, у них там временно какие-то выдавались документы, их лишили этого, у них стоит такая красная, там говорят, значок какой-то ставится, все, открывают дело, что судья, что адвокат, смотрят, этот человек представляет угрозу для государства, это очень серьезно. Здесь, так как в России, там по взятке всунуть туда человека нельзя, но если ты туда попал, тут верят все этому. И вот даже адвокаты не брались за их дела. Я был удивлен. И потом уже я там общаясь там с другими людьми по этому поводу, я пришел к выводу, что этих людей просто записали вот в эти исламисты. Вот что случилось, когда люди поехали на разборку, на бытовую, по сути, разборку поехали. Так вот, смотрите, вот сейчас в Дании произошел конфликт. И вот сообщение, когда я услышал это сообщение, то у меня первое, что меня насторожило в этом сообщении, призыв как делается. Если мужчина, если ты человек, если ты там онах, там достойнейший, там рыцарь, да, как это у нас переводится, тогда это обращение к вам. У нас здесь вот такая-то ситуация. Здесь драться не надо, просто приедем и покажем, что нас тут много. Но если такое сообщение посылают, то каждый себя считает, мужчина считает, смелым считает, онах считает. И это уже как-то провокационно вызывать вот так людей. И началось, я выезжаю, ты уезжаешь, кто едет, с кем можно поехать. Это с разных стран начали вот это. Чеченцы, это уже пора прекращать. Мы 100 миллионов раз обожглись уже. Ну сколько можно? Ну да, случился бытовой конфликт. Ну кто-то отправил сообщение. Ну там же не массово там женщин, детей убивают, чтобы мы все бросились и поехали в Данию. В Дании есть закон, полиция, порядок. Мы приехали в эту страну, и
обязались, подписали договор, что мы не будем нарушать их закон. Тогда как получается, мы нарушаем их закон, это же уже мы выходим за рамки нашего слова. Мы кого хотим обмануть? Датчан, там, немцев, французов? Так дела не делаются. Если мы на самом деле мужчины, если мы на самом деле хоны, мы должны соблюдать договор, который мы заключили. И те ребята, которые туда поехали, уже слух разошелся, быстренько там уже принялись какие-то меры, и полиция их уже задерживает. Вот у этих людей будут проблемы. Потом скажут, что они исламисты. Хотя вот эти двое в Германии, которые записали немецкие спецслужбы в исламисты, или полиция их записала в исламисты, я не знаю, это никакие не исламисты. Абсолютно, я могу за этих двоих человек вот, 100% поручиться. Они никакие не исламисты. И точно так же сейчас в Данию поехали. Вот курдов там, исламисты приехали там и так далее. Потом задают вопрос, вот я разговаривал с человеком, вот я и с Магомедом Гадаевым разговаривал по этому поводу. Задают вопрос, а зачем ты призываешь, вот так зовешь людей? Вот я плевал, я если что, я уеду из этой Дании. Ну, ты уедешь, ну я-то не могу уехать. Например, другие не могут уехать. Есть ведь вещи, которые надо тогда сказать, не мужчина, смелый, отважный, рыцари, вы приезжайте. Надо тогда сказать, кто может в случае чего получить депорт и безопасно вернуться в Россию, приезжайте. Потому что рыцарями, мужчинами, смелыми мы все себя считаем. Так, давайте браться за ум, сколько это можно. Мы находимся не в той стране, которая устроила над нами геноцид. Мы находимся не только в дружественной, мы находимся в покровительственной стране, в странах, которые нам наших детей в школы берут, в университеты берут. Заметьте, бесплатно. Еще платят вам деньги, чтобы мы могли здесь не голодать. Чтобы мы вот этот геноцид, который над нами произвела Россия, чтобы мы могли его как-то пережить. Надо же ценить эти вещи. Это же надо же по-человечески, даже если отбросить закон. Давайте хотя бы, исходя из нашего закона, если здешний закон кто-то собирается не уважать, наш закон это запрещает. Это общечеловеческая мораль, принципы человеческие запрещает. Не надо никуда ехать, не надо никого звать, самое главное. Молодежь-то поедет, да, молодой он, ему надо там где-то там адреналин выпустить, там, да, гормоны у него играют. Но позови, он поедет. Мы знаем чеченцев. Ну придите на митинг лучше. Давайте мы соберем скоро митинг. Мы собираемся сейчас организовать митинг. Давайте соберемся, и вы все придете, со всех стран приедете. Как вы ездите? В одну машину там собирают там попутчиков, давай, ты едешь, обзванивают. Приедьте на митинги. Вам ничего не грозит там, это все законно. И вы сделаете большое дело. Цундела дигар дукса масса. И умш малил дахараш. Доудали камли тхили шанюк адик шаш қас дахус. قصد عيد لي دالش عيد لي قصديت قيج اغو نوش عيد لا شين متو نوش عيد لي غرت صدقشه شين نوش عيد لا كوجي ويج تسويش قصدش تدرس ده تعرش ده هуду да такие вещи нельзя делать. Это ну просто я не понимаю, как можно и все толпой ринут, причем взрослые люди. Мне пришлось там людям объяснять, там, отговаривать, там, не этим. Как ты 30-40-летнего мужчину будешь отговаривать? Ну не этим. Он уже все, договорился, уезжает. Мекшдац Йомшлилда, категорически мекшдац. Молил Дахараш. Ради Аллаха прошу вас, не занимайтесь этого. Не занимайтесь. Просто вы не понимаете, насколько урон вы наносите. В Дании живут уже 20 лет там люди, и больше люди там живут. Там есть люди, которым грозит депортация, которым грозит угроза. И тут раз и появляется. И не знаю по поводу этого случая, что там было. Криминал это был или просто бытовые там разборки какие-нибудь это были. Но есть случаи, когда там из-за барыг подрались, ну из-за наркотики кто-то продает, кто-то покупает, кто-то кого-то крышует эти наркотики. И потом это... И вот
и весь чеченский народ, а парни-то молодые, не знают, куда едут. И на нас, на всех это распространяется. Мы тут пытаемся доказать, что мы не верблюды, которых нас Россия дает. И здесь появляются люди, которые просто из-за того, что случилось что-то, пытаются, например, собрать и сделать из этого политику. Не делайте политику. Я знаю, в Швеции был конфликт, была драка, и люди звонили, мы выезжаем, все, там человек много имеет знакомых, многие хотели приехать. Он наоборот отговаривался. Спасибо, не надо, здесь уже полиция решает, уже все закончилось. Да, как говорится, хороша ложка к обеду. Но случилось, нет, все, давайте цивилизованно учиться решать. Вот так вот я хотел бы прокомментировать тот случай, который вот позавчера произошел, и вчера были задержаны ребята, которые туда поехали. Сегодня, кстати, в пятницу тоже там какие-то собирались проводить после мечети движения, но потом я слышал сообщение, что люди как бы успокойтесь, учитесь, я не знаю, занимайтесь своими делами, давайте становиться гражданским обществом, а не знаю, какими-нибудь там людьми, которых там по злу выскакивают, не знают, куда едут, там, вот мы сейчас подеремся. Ну, хотите драться, идите в спортзал, там есть место полно просто. Днем и ночью можно и с грушей, и друг с другом паринги устраивать. Мекшмадахцы. Так что вот такие вот дела. Так, давайте сейчас тогда перейдем к вашим вопросам. Muhammad Technology Innovation. В Инстаграме есть курс, который, проживая в Норвегии, свободно поехал в Сирию воевать с ИГИЛ. Потом свободно вернулся, его никто не преследует. Сейчас вроде бы в новую командировку собирается, но в другую. Ну и знаете, он против ИГИЛ, да, воевать? Или ИГИЛ? Я так понимаю, против ИГИЛ воевать он ехал. Ну, знаете, есть такие наемники, которые сейчас у курдов была ситуация, когда они были союзниками американцев. Ну, так случилось, что сейчас они уже не союзники американцев, потому что Трамп вспомнил, что они во время Второй мировой войны где-то там что-то не помогли. И вот теперь они уже не союзники. Поэтому может будет возникнуть проблемы. А так, конечно же, курдов использовали против ИГИЛ, и сейчас им сказали, все, хватит, потому что сейчас с ними будут турки воевать, а Америка не хочет. Ну там, короче, в этой каше не разберешься. Нам бы со своей кашей разобраться, которую мы уже на протяжении там 20-30 лет изучаем, знаем, участвуем в этих событиях. Нам бы с этой кашей разобраться, не говоря уже то, что там творится. При всем при том, что просто искренне, просто неимоверно жаль сирийский народ, который со всех сторон раздирается вот так на куски вот разными вот этими сильными странами и не очень сильными, и разными фашистами, которые там принимают участие с разных там и религиозных, и политических, и других там идеологических точек, позиций, которые туда сейчас влезли и занимаются. Поэтому нам бы самим, да, как говорится, разобраться своим. Так, давайте сейчас тогда я отвечу на вопросы. Ассаламу алейкум. Вашаня, как дела? Говорит Александр Иванов. Ва алейкум салам, все отлично, Вашаня. Так, Сэм Винчестер. В 99 году, почти ровно 20 лет назад, мы с мисс Карюшта выходили в Гудермеш через Бакинскую трассу. И самолет сжег две машины беженцев, едущих впереди нас. Наведи справки, Аслан Бро. Было бы хорошо, Сэм Винчестер, если вы мне помогали бы, и вы наводили бы справки, и мне присылали бы эту информацию, и я бы уже ее транслировал бы. Было бы очень удобно, потому что я не успеваю вот все то, что происходило. Каждый день, то, что у нас, если взять каждый день календаря,
Мне кажется, нет ни одного дня, где одна, две, три трагической даты с нашим народом не происходило. И вот сегодняшний стрим я бы хотел бы посвятить этому и хотел бы вот начать. Тоже немного подготовился по этому поводу. Давайте начнем, во-первых, с того, что сегодня 1 ноября. Я пока ваши вопросы отвечать не буду, поэтому вы можете, в принципе, мне их пока не писать. Поэтому я буду сейчас зачитывать то, что я вам подготовил. Свой первый указ на посту руководителя чеченского государства Нохчи Пачалк Джохар Дудаев издал 1 ноября, то есть сегодня, 28 лет тому назад, и называется он «Об объявлении государственного суверенитета Чеченской Республики». Документ является правовой основой восстановления чеченской государственности, утраченной в годы оккупации страны советско-коммунистическим режимом. Далее. Руководствуясь Декларацией о государственном суверенитете республики и волеизъявлением граждан Чеченской Республики, выраженным прямым и всеобщими выборами, объявить о государственном суверенитете Чеченской Республики с 1 ноября 1991 года. Президент Чеченской Республики Джохар Дудаев. 1 ноября 1991 года. Город Грозный. Это дата, которая очень важна для нашей государственности. А сейчас я хотел бы перейти вот к тому основной теме, которую сегодня я хотел бы рассказать. Когда в прошлый раз я рассказал про Норд-Ост, да, было 17 лет с момента захвата этого мюзикла, театрального центра, мне мой друг написал, что у нас тоже были события, и я к своему стыду понял, что я на самом деле, конечно, там тоже погибли наши лучшие люди, которых обманным путем завлекли и сказали, что война остановится, если вы туда придете. Некоторых, я имею в виду в Норд-Осте, некоторым сказали, что это будет такая прогулка, что некоторых из тюрем доставляли и так далее. Но были обмануты и были все убиты. Так вот, 21 октября, перехожу к сути вопроса, к сути темы. 21 октября 1999 года, в самом начале так называемой контртеррористической операции, а по факту начала активной фазы геноцида чеченского народа, хотел бы зачитать свидетельство очевидца, грозненца Зелимхана Гиреева, который находился в это время в Грозном. После бомбежек город опустел, большинство наших соседей уехали. 21 октября я, мой брат Асламбек и наш знакомый на машине «Жигули» поехали на центральный рынок запастись продуктами. Это было около 16:30. Людей, как в мирное время, на базаре было много. Я услышал взрывы. Надо пояснить, что этот рынок, наш центральный рынок города Джохара, бывшего Грозного, этот рынок иногда вмещал, он был большой рынок, да, это не просто какой-нибудь там рынок, это просто мега большой рынок, куда 5-6 тысяч человек могли одновременно находиться на этом рынке. Такой хороший базарный день, как говорится. И в это, мы, конечно, не можем допустить, что в этот день было так много людей, потому что уже были бомбежки, многие люди покинули город Джохар. Но вот как пишет Зелимхан, в это время, в этот день было много людей. Видимо, запасались, там одна часть была продуктовых, там одежда, золото, все там было. И вот, видимо, едой запасались там и так далее, знали, что сейчас начинается война, уже идет война. И вот Зелимхан говорит: я услышал взрывы. Одновременно сотни осколков зарикошетили вокруг. Кругом кричали и плакали женщины. Везде раненые и разорванные тела. Итак, 21 октября 1999 года ракетами класса «Земля-Земля», предположительно с территории Северной Осетии, фашистская Россия нанесла от 4 до 5 ударов по городу Джохару, бывший Грозный, столице Чеченской Республики Ичкерия. По рынку, по центральному роддому,
Погибли женщины и новорожденные дети, а также люди перед зданием роддома. По мечети несколько десятков погибших. По автовокзалу также десятки погибших. Несколько сот людей погибли и более 1000 были ранены. В общей сложности несколько сот людей в этот день, 21 октября, преступная фашистская Россия нанесла этот удар. Никто никогда вспоминает про Беслан, про 174 человека в Норд-Осте и так далее. Но никто не вспоминает то, что сделали в этот день, как убили новорожденных детей, как они бомбили с ракетами класса «Земля-Земля» и производили такой акт устрашения. Новостная телепрограмма «Время», ведущая симпатичным лицом, но лживым языком Екатерина Андреева, поведала Граду и миру ужасающую новость о том, что сегодня вечером, 21 октября, на центральном рынке Грозного взорвался склад боеприпасов, в котором чеченские боевики хранили снаряды и в результате чего погибло много людей. Это была цитата. Чуть позже стало ясно, откуда такая информация фашистской журналистке поступила. Александр Зданович, тогдашний руководитель Центра общественных связей ФСБ Российской Федерации, ныне большой телевизионный начальник на канале «Россия», заявил, мог произойти самопроизвольный подрыв боеприпасов. Другой фашист Александр Михайлов, тогдашний руководитель Российского информационного центра по освещению хода контртеррористической операции, также теперь доросший до большого чиновника, сообщил, взрыв стал результатом террористического акта, подготовленный самими боевиками. Еще один фашист Александр Феклич, начальник объединенного пресс-центра федеральной группировки войск на Северном Кавказе, в интервью телеканалу ОРТ заявил, что в четверг в районе рынка в Грозном была проведена спецоперация против торговцев оружия. Это вот та версия, которая была озвучена российскими пропагандистами сразу же после того, как они устроили нам Беслан и Норд-Ост. Позже первый президент Ингушетии Руслан Аушев сказал в своем интервью, все принимается на самом высоком уровне. Именно то, что касалось вот по атаке на город Джохар, на столицу нашей страны, что касается по этому поводу. Он заявил, все принимается на самом высоком уровне. Применялись ракеты «Земля-Земля». В принципе, носители ядерного оружия. Когда вопрос обсуждался, какие силы и средства будут задействованы, когда операция планировалась, там дали добро. Я думаю, что президент об этом знал. Речь идет о преступнике Владимире Путине. Я думаю, что президент об этом знает. Кто возьмет на себя ответственность без президента, использует ракетные войска, вопрошал тогда Руслан Аушев. Наконец, 26 октября 1999 года в телевизионной программе Евгения Киселева «Глаз народа», телеканал НТВ, командующий группировкой фашистских сил «Запад» генерал Владимир Шаманов признал, что взрывы в Грозном 21 октября произошли в результате ракетного удара, нанесенного федеральными так называемыми фашистскими войсками. Раненые от ракетных ударов или умирали в больнице в Грозном, раненые от ракетных ударов или умирали, больницы в Грозном уже не работали, но уже ни с чем не справлялись. Еще работали, но уже ни с чем не справлялись. Многие врачи уехали, никто не знал, где взять медикаменты. Пострадавших стали вывозить по коридору в Ингушетии. Далее я вам расскажу, что было вот на этой дороге, которая ведет в Ингушетию. Ну, коридор тоже бомбили. И санитарные машины, к тому же не пускали через пост Кавказ на ингушскую территорию. Все это время, когда уже Грозный бомбили, когда они устроили бомбежку нашего вот этого центрального рынка, центрального роддома, мечети, автовокзала, это места, где скопление людей. Сегодня то, что происходит в Сирии, мы видим, то же самое они творили у нас. На нас они отрабатывали, и весь мир
Весь мир наблюдал за этим и делал вид, что верит вот этим лживым вот этой лживой информации, которая поступает от российских источников, российских средств массовой информации. При всем при этом на территории Чеченской Республики находились журналисты разных изданий, и, конечно же, информация поступала правдивая. Но все предпочли закрыть на это глаза. И мы сегодня получили Сирию, откуда миллионы беженцев ушли в Турцию, около миллиона ушли сюда, в Европу, в Германию. И те же методы, которые отрабатывают. И вот что очень важно, я забегая вперед, хочу прочитать, что сказал Фельгенгауэр. Фельгенгауэр сказал как-то, общаясь с журналистами по этому поводу, сказал, что пообщавшись с каким-то российским высокопоставленным военным, рассказал, ну, зачем вот так жестоко вот бомбите вот людей, мирных граждан. Он сказал, мы это делаем для того, чтобы показать этим ублюдкам из НАТО, посмотрите, что мы делаем как бы со своим народом и со своим городом, что мы сделаем с европейскими и с другими городами. То же самое сегодня, бомбя Сирию, бомбя вот Алеппо, Идлиб, Путин демонстрирует Западу, он их так запугивает. Какая бесчеловечная, какая грязная политика ведется Россией. Как это не фашистская страна? Что тогда фашизм в этой стране, в этом мире тогда? Где этот фашизм? Если в Сирии, Идлибе, Алеппо бомбятся больницы, школы, рынки, все то же самое, что было в нашей стране. Вот как они ведут войну, вот с кем мы имеем дело. Вот для чего нас они запугивают, Запад. В то время перекрывается граница между Ингушетией и Чечней, государственная граница. Устанавливается так называемый пост Кавказ. И на этом посту работают ФСБшники, подтягиваются пограничные войска и никого не пропускают. Но 22 октября 1999 года оккупационные силы сперва запретили желающим бежать из Чеченской Республики Ичкерия от обстрелов и бомбардировок пересекать границу страны. Затем, через 4 дня, 26 октября 1999 года, российские государственные средства массовой информации распространили сообщение о том, что 29 октября для выезда в Ингушетию из Чечении будет открыт гуманитарный коридор. Тут следует оговорить скорее не коридор, а форточка. На границе безопасных путей, которой не было. Проходящий через контрольно-пропускной пункт Кавказ-1. Всем известный преступный бандитский пункт, где людей убивали, люди пропадали и со всех сдирались деньги проезжающих. Этот пост был оборудован на трассе Ростов-Баку у государственной границы Чечении и Ингушетии. Тысячи людей решили воспользоваться этой возможностью. 29 октября сотни машин скопились на трассе у границы с Ингушетией, но в тот день проезд в Ингушетию так и не был разрешен. Выход людей и проезд машин из Чечни был возобновлен лишь 2 ноября. То есть несколько дней людей держали. Мы знаем, что держа вот на этом холоде, не все были на машинах, люди шли пешком, люди были на грузовиках, вот на бортах сидели. Замерзали люди и были случаи гибели малолетних, маленьких детей. Тысячи машин с беженцами, скопившиеся у контрольно-пропускного поста, растянулись на несколько километров. У села Шамиюрт колонна была внезапно атакована с воздуха, а затем и в других местах также была атакована. Сотни людей были убиты, а тысячи получили ранения. Среди убитых и раненых большое количество детей. Европейский суд по правам человека признал, что Россия виновна в нарушении права на жизнь и заявительниц и их родственников, что не было проведено надлежащего эффективного расследования данного преступления. То есть данное преступление не было бы расследовано вообще. Также стоит напомнить, что преступление, совершенное 21 октября по нанесению ракетами Земля-Земля по
столице Чеченской республики Ичкерия, городу Джахару, в 2005 или 2006 году правозащитники обратились в военную прокуратуру и сказали, вот мы хотели бы узнать, в какой стадии находится расследование. И в итоге получили отписку, что никакого дела у нас даже зарегистрировано, факта возбуждения, факта проверки даже по этому делу нет. Точно так же после вот этих убийств никаких проверок, никаких расследований не проводилось. То есть все совершалось не отдельными какими-то командирами, садистами, а на уровне государства. Как я приводил пример, то, что сейчас проходит в Сирии, то же самое происходило на территории Чеченской Республики, и санкционировал это лично Владимир Путин, президент, недоцарь Российской Федерации, который сейчас собирается стать царем, с чем я русских и поздравляю. Так, далее. К сожалению, данное российское преступление являлось отнюдь не исключением. Обстрелы колонн беженцев происходили многократно осенью и зимой 1999 года, в начале 2000-х годов, а также и позже. Это просто огромное количество, просто так убивалось население. И именно поэтому мы называем войну, русско-чеченскую вторую войну, геноцидом чеченского народа. Потому что убивались люди по этническому признаку. Безразборчиво. Женщины, дети, старики, не имеет значения. Убивались все. Например, в тот же самый день, когда беженцы гибли у Шами-Юшта и вот по этой трассе, которая ведет в сторону Ингушетии, Ростов-Баку трассе, аналогичная трагедия происходила и севернее, у станицы Горячеисточнинская. Вполне очевидно, что такие события нельзя рассматривать как трагическую случайность. Они стали следствием преступной системы планирования, как акт устрашения. И не только чеченцев. Как мы видим из интервью Фельгенгауэра, устрашались и ублюдки, как он говорит, ублюдки из НАТО. Это именно то, что делает Россия в Сирии сегодня. И именно так Россия действовала бы сейчас в Украине, если бы не испугалась восставшего украинского народа и Соединенных Штатов Америки. И вот сама цитата Фельгенгауэра. «Мы так безжалостно работаем по Грозному и другим целям в Чечне, чтобы эти натовские козлы, извиняюсь, не ублюдки, а козлы, поняли наконец, если русские способны сотворить такое со своим собственным городом и со своими собственными гражданами, то на что они готовы будут пойти в отношении западных городов и их жителей». Конец цитаты. Далее. 29 октября около 9 часов утра, это уже другая колонна беженцев, проследовала через село Петропавловское и направилась по шоссе в сторону станицы Горячеисточнинская, примыкающая к райцентру крупного населенного пункта Толстой-Юрт. На окраинах этих двух населенных пунктов уже располагались позиции русских войск. Когда колонна автомашин приблизилась к Горячеисточнинской, по ней без предупреждения был открыт артиллерийский огонь. Огонь, по-видимому, велся с позиций оккупационных войск, расположенных на высотах у села Виноградное, примерно в 5 километрах на северо-востоку от Горячеисточнинской. Было убито более 100 людей. Затем русские не пропускали к месту расстрела колонны местных жителей, которые хотели оказать помощь попавшим в беду людям. Лишь после того, как главари русских оккупантов занесли крупную взятку, на помощь пострадавшим выехала грузовая машина с молодыми людьми из села Толстоюрт, которые сумели вывести часть раненых и часть тел убитых. Группа из 5 напуганных детей еще на протяжении 5 суток без пищи и теплых вещей скрывалась от артобстрелов в холмах. Лишь 3 ноября они вышли к станице Горячеисточнинская, где им оказали первую медицинскую помощь. В результате нападения русской банд-армии на мирных граждан погибли сотни людей, некоторые скончались в больнице. Среди погибших были десятки детей. Точно установить число погибших пока не удалось, так как местные жители похоронили на кладбище села Толстой-Юрт, часть тел родственники вывезли для захоронения в другие населенные пункты Чечении,
те тела, которые не удалось вывести с места трагедии, русские фашисты зарыли вместе с разбитыми машинами. Лишь 2 и 3 июня 2000 года одно такое захоронение было скрыто родственниками погибших. Другое захоронение 4 июня 2000 года родственники погибших беженцев скрыли также яму, в которой русскими фашистами были зарыты некоторые из разбитых в результате обстрела автомашины вместе с телами погибших. Здесь были обнаружены 7 тел. Зара Абдулкеримова, 73 года рождения, Малика Эмиева, Ибрагим Саидов, Султан, житель станицы Червленная, 2 девочки, одна из них грудная, внучка Султана, мужчина, житель села Цоцинюрт. Все взято с сайта Мемориал, вот эта информация. И опять же, хочу напомнить и пояснить, это только то, что попало в сводки. Мы, люди, которые переживали геноцид, нам было не до средств массовой информации, не сообщать, похоронить, спасти свою жизнь, оставшихся детей спрятать. Был тотальный просто урон наносился российскими фашистскими вот банд армии, бандитами. Также 29 октября русские террористы произвели бомбардировку села Элисханюрт, где не было ни одного защитника, вооруженного человека, защитника нашей страны, где было убито и ранено несколько десятков мирных граждан ЧРИ. 24 февраля 2005 года Европейский суд по правам человека вынес решение по первым жалобам от жителей Чеченской Республики в их пользу. Жалобы описывали конкретные случаи преступлений, совершенных военнослужащими против гражданского населения. При этом важно понимать, что такие события были не отдельными случайными эксцессами, но лишь примерами из громадного количества систематически творимых массовых преступлений. Всего лишь 3 из числа рассмотренных жалоб были поданы людьми, пострадавшими в результате ракетного удара по колонне беженцев у села Шамиюрт 29 октября 1999 года. Вот что творила российская армия, вот что творила Россия под улюлюкивание, под одобрительные возгласы, под мочить в сортире всего русского народа. Весь русский народ, вся Российская Федерация, я под русским народом подразумеваю и дагестанцев, и калмыков, и якутов, и всех тех, кто принимал в этом участие, все виновны в том, что над нами совершен геноцид. Так что вот что нам пришлось пережить. И тот, кто мне будет рассказывать, что я тут развожу там русофобию и так далее. Фобий у меня вообще нет никаких. То, что вы видите, читаете, то, что я вам сейчас слышите, то, что я вам сейчас зачитываю, это правда, которая есть в Европейском суде по правам человека. Также это есть в Международном уголовном суде в Гааге. Это все нами подано, и оно задокументировано, и имеет 100% подтверждение каждому факту. И это только малая часть из того, что чеченцы, которые не верили ни в российское правосудие, ни в международное право, которое было обязано соблюдать не чиновники, которых, как сейчас Украина, вы украинцы, вы свидетели, как сейчас их в ПАСЕ возвращают, как работает группа ОБСЕ на территории Ордло, как они помогают оккупантам, как их покупают, как их склоняют работать. Да? Мы видим, как канцлер Германии Шредер на зарплаты уходит, работает в Газпром, в путинскую фашистскую Россию. И мы отсюда делаем выводы. И потом кто-то нас обвиняет, что мы стали какими-то там радикалами, что вот мы проводили какие-то террористические акты. Каждое действие рождает противодействие. Поэтому нас, которые поверили, Дудаев, Масхадов, Яндарбиев, все наши президенты безоговорочно верили в международное право, в силу вот этих международных институтов.
И эти международные институты, эти чиновники, которые находились на разных таких высоких, больших постах, они предали наш народ, они предали не только наш народ. Мы-то, ладно, мы для многих никакой роли не играем. Они предали принципы, и за эти предательства, за отступление от этих международных норм, конечно же, надо будет спрашивать. И если не привлекать уголовной ответственности, то хотя бы обозначить этих людей. Как вы подло, как вы ничтожно за 30 серебряников продавали целый народ и принципы, которые основатели вот этих международных институтов туда закладывали. Так что вот такие вот дела. Перейдем к вашим вопросам. Немо 77. Был на авторынке в микрорайоне. Первый самолет шакалы скинули на Сельжу. Первые бомбы и ракеты в большую семью попало. Детей там было 7 или 9, говорит. Да, это огромное количество людей погибло. Это правда. Это правда. Рамазан Магомедов. Аслан, сделайте стрим с Киевской Русь. Очень интересный, полезный разговор получится. Да, обязательно сделаем как-нибудь и с ним. Так. Давайте я сейчас почитаю ваши вопросы и дальше посмотрим. Песочный человек. Аслан, то, что вы говорили, правда. Русские также расстреляли военных ВСУ, когда они уходили из Иловайска. Да, совершенно верно. Я знаю эту историю, как русские дали коридор и расстреляли. Конечно, расстреляют. Это, вообще в этом сомнения нет. Никаких правил и норм вообще у этих людей нет. Никаких ограничений, никаких рамок у них не существует. Если они убили женщин и детей в колонии, которые сами предоставили там тысячи, десятки тысяч людей, свидетелей всему этому, и они заявляют, что не было ничего, никакого дела не возбуждают. И вот нас, вернув вот в эту Россию, запихнув вот в эту Россию, потеряв 30% убитыми и 30% выехав за территорию Чеченской Республики, даже больше, 50% выехало. Вот этот оставшийся народ находится вот сейчас в Чеченской Республике, и кто-то нам заявляет, вот, чеченцы хорошо живут, но они же не жалуются и так далее. Мы потеряли веру во все. Чеченский народ практически ни во что не верит. И разные радикалы, которые сейчас иногда, по большей части, опять же, манипулируются и используются российскими спецслужбами, они нам рассказывают, да куда вы верите в демократию, да как вы можете верить в международные институты, да вы посмотрите там и так далее. Вот к чему. И у меня, если честно, нечего возразить на это. У меня нечего возразить. Да, я хочу строить демократическое правовое государство, где ислам будет защищен, и мы сможем молиться, как мы хотим и где хотим, как нам не разрешают в России это делать. Например, также я хочу, чтобы и христианство, и иудаизм, и другие религии были защищены и имели равные права. Но я хотел бы, чтобы это государство было правовым, цивилизованным, и оно уходило в европейскую семью. Мы часть Европы. Мы являемся неотъемлемой частью, географической частью Европы. Мы хотим стать политической частью Европы. А нам куда? Нас отбрасывают, то идите в России живите, там Россия нам рассказывает, что это очень трудный народ, это не понимает никакого языка. И делают вид, что верят. Да, верят, ну конечно, мы неуправляемые, с нами тяжело, мы вообще дикари. А по факту, если исходить, давайте вот придем к вот одному такой мысли, я пришел. В 1961 году Советский Союз пустил Гагарина там, в космос, не знаю, насколько это правда, ну, вроде бы из этого сделали такой фейк, ну, это не фейк, и запустили, и что вот первый советский гражданин побывал в космосе. Так вот, когда они запустили
человека в космос, и когда у них там ядерная бомба, что они вот все такие крутые, что вот такая мощная страна, она там распространяет вот эту свою чуму, красную чуму на весь мир, революцию на весь мир и так далее. В это время, в 1957 году, 1958, 1959, чеченцы начинают возвращаться из ссылки, так называемой ссылки, из места, откуда чеченцы не должны были вернуться. Потихонечку собирают деньги, кто-то там собирает, чтобы только доехал, там где-то построил саманный домик, выкопал хоть там землянку и жил, возвращается на свою родину. Благодаря Абдурахману Атурхану, в первую очередь, который находился здесь в Германии и в Америке, и всячески доносил правду до мирового сообщества и заставлял вот этот мировой международный механизм работать, чтобы после смерти Сталина преступления, которые совершены над нашим народом, были как бы восстановлены, хоть как-то частично мы были восстановлены в своих правах. Так вот, возвращаемся. У нас нет ни образования, у нас нету, практически нет ничего, ни финансов, ни интеллектуальной силы, ни финансовой, ни материальной силы, ничего у нас нет. Мы возвращаемся, в наших домах живут русские. Русские, дагестанцы, другие, третьи живут в этих домах, и мы не можем в своем доме поселиться. Я рассказывал историю, как люди жили в коровниках, в свинарниках, вычищая это, когда в их доме живут русские, которых там с Москвы, с других там, со всей России, хорошее плодородное место. Просто представьте, вот я живу в Гамбурге, выселяют весь Гамбург, и сюда заселяют, здесь 2 миллиона населения, 1 800 000, выселяют всех людей, и сюда заселяют, все тут есть. От стола, стула, телевизора, все имеется, да. Приезжают, кто захочет уезжать? Никто не захочет уезжать. И вот приезжают чеченцы, никуда им деваться некуда, они начинают восстанавливаться. В 1961 году происходит такой случай. Чеченцы, поругавшись с русскими, из-за того, что русский не уезжает из его дома, убивают одного русского. В этом конфликте погибает один русский. Из-за этого 5, по-моему, человек или даже 10 человек приговариваются к высшей мере наказания, к расстрелу, кто участники вот этого убийства, вот этой драки. Там была драка и, по-моему, удар ножом. И русские граждане, жители города Грозного тогда еще выходят на стихийный митинг и очень долго митингуют, устраивают погромы, бьют чеченцев, которые им попадаются под руку. Там много что происходит. И требуют вернуть чеченцев обратно оттуда, откуда они вернулись. Это Сибирь, Средняя Азия. Вернуть. 1961 год. В 1991 году, через 30 лет после этих событий, мы приходим к тому, что Россия, умирающая, которая кормится от лютого, ненавистного врага Америки, окорочками Буша, который помогает им кредитами, финансами, чтобы, не дай бог, они не развалились. А мы, чеченцы, строим свое государство, у нас есть генерал, у нас есть полковники, это только вооруженные силы, у нас есть профессора, у нас есть ученые, и мы создаем государство. Через 30 лет, когда мы не умеем ни писать, ни читать, и процент нашей образованности очень низок, через 30 лет у нас есть уже все для построения полноценного государства. У нас есть то, чего даже нет сейчас. Еще прошло почти 30 лет с 91 года, и у нас тогда было то, что не было сейчас, потому что опять нас сейчас вырезали. Теперь давайте вернемся к ситуации. Сейчас мы находимся в Европе, находимся в России, очень много у нас живет людей в России. У нас много молодежи учится. Мы очень все прекрасно помним, и слава Богу, есть YouTube, интернет, который это все сохранит на века. И вот как вы считаете, сможем ли мы заново освободить свою страну, когда уже фундамент построения государства, причем это государство построено так, что ни один комар носу не подточит.
ни в отношении юридической стороны вопроса, ни в отношении этической стороны вопроса, как мы себя вели, ни в отношении героической стороны вопроса. Ни один наш президент не сдался в плен. Ни один наш не бегали там вот эти, ну, как их называли, рекламные боевики. Вот эти рекламные боевики, кто был агентом, кто перебежал на сторону, это да, ну, это есть у всех. У нас идеально построенное государство. Оно временно оккупировано, но с такой историей и оставить это государство, когда уже прошло вот 30 лет, 61 по 91 год, и давайте возьмем этот геноцид, активную фазу, ну вот еще 15 лет уже прошло. И еще 15 лет, и мы будем намного сильнее, и у нас будут генералы, которые служат и в российской армии, и в европейских армиях. У нас есть здесь военные, которые учатся. У нас есть не только военные, нам нужны сейчас уже не столько военные, сколько юристы, экономисты, инженеры, врачи, преподаватели, да, это все у нас имеется. Я здесь знаю, в Германии, здесь в Гамбурге знаю людей, которые учатся в университетах, политологическом, юридическом, техническом и так далее, и так далее, и так далее. Поэтому, конечно же, ничего не закончилось, мы победили, идея наша сохранилась, мы видим, как Россия пыталась утопить в крови и вот запугать нас. Мы пережили шок, это все понятно, это все объяснимо. Против нас велась, ну, абсолютно, ну, чисто по-русски, фашистская война, сучья война, когда убивали наших женщин, наших детей, наших братьев, только лишь за то, что я вот высказываю свое мнение. Не только там убивается там человек, который высказывает мнение, или кто-то взял оружие в руках и выполняет свой святой долг по защите своей страны. Подойдите к любому немцу и скажите, вот сейчас завтра на вас нападут, и вы не должны защищать свою военному там, и любому гражданину. И ты так не должен. Он скажет, нет, почему же я должен? А нам в этом праве, значит, отказано. Вот и все. Поэтому у нас все отлично, мы победили в любом случае. Я думаю, 15 лет нам не надо, небольшой промежуток времени, и ситуация меняется. Вот эти клопы, которые установлены вот этими бандитами в Кремле, клопы, которые посажены у нас там сверху, они между собой грызутся, они знают, что они там временно, они абсолютно не уверены в том, что у них сейчас эта ситуация. И, конечно же, все сейчас изменится. Сегодня это изменится или через 15 лет это изменится. Абсолютно не имеет значения. Государство у нас есть. Наша задача становиться сильнее, формировать государство, образующее мышление, чтобы мы были не просто там какими-то, как нас они любят называть, там соплеменниками. Мы сограждане, мы никакие не соплеменники. И в этом плане, конечно же, у нас все будет отлично, и все и так отлично. Тяжело, то, что мы пережили, отлично, это относительно, конечно, то, что я говорю. По сравнению, в каком положении мы находимся, мы сегодня, не находится ни один народ в Европе, ни один. И в этом положении для нас, чеченцев, это отлично. А представьте, насколько у нас потенциал, если мы отлично находимся даже в этой ситуации. И вот представьте, сейчас эта Россия расслабит, и мы получим свою государственность. Мы владеем всеми языками мира. Всеми. Вот просто вот самыми маленькими языками мы владеем. У нас есть уже люди, которые отлично говорят, пишут книги на этих языках. Отлично все. Мы установим дипломатические отношения. Мы получили здесь великолепное образование, которое мы не могли получить даже за большие деньги. Мы обзавелись связями, что, мне кажется, намного даже важно, чем даже получить образование. Когда ты налаживаешь дружеские отношения с профессором, с врачом там, и так далее, этих людей мы сможем пригласить, чтобы они обучали нас, чтобы они лечили нас, ну и так далее, и так далее. Поэтому все у нас отлично.
запасаемся, как этот Мальцев говорил, не ждем, а готовимся. Так что все у нас отлично. И, конечно же, у нас есть огромные накопленные материалы дела, по которым мы будем привлекать фашистскую Россию к ответственности. Сегодня мы можем пока заявлять об этом. Мы об этом говорим, потому что у нас боятся принять это дело, этому ход. Мы бьемся над этим, мы делаем марши, проводим митинги, пишем, говорим, доносим. Призываю вас то же самое делать. Кто хочет анонимно, кто хочет открыто. Доносите. Доносите. У нас враг не Кадыров и вот эти клопообразные. Они вместе с русскими идут. Наш враг Россия. Россия над нами совершила геноцид. Говорите об этом, доносите об этом. Не сводите это к такому междоусобчику там. Ты там кадыровец, ты там такой, ты там этот. Это кто за кадыровцев? Раньше они назывались оппозицией, потому что русские на нашей территории не находились, и они как бы были оппозиция. Оппозиция это нормальное явление в любом государстве, в любом обществе, и без оппозиции это наоборот считается ненормальным, нездоровым обществом, если в этом государстве, в этом обществе нет оппозиции. То есть разных мнений, плюрализм мнений должен быть, он обязателен, вообще необходим для полного развития. Конечно, его может не быть, как там в сталинской России, или сейчас уже как появляется в путинской России. Практически там уже не осталось, только там редкие голоса. И вот мы в этом плане, эти люди ни в коем образом не являлись никакой оппозицией. Сегодняшний кадыровец, он говорит, он кадыровец, он автоматически говорит, что он русский. Он за русских, он россиянин. Я за Россию, он говорит. Все, с этим человеком у нас никаких дел быть не может. В принципе, по определению, пока он не признается в том, что он раскаялся и попробовал загладить. Опять же, так как весь народ оккупирован, мы не можем всех, кто носит российский паспорт в кармане, обвинить в том, что он вот там предатель и так далее. Потому что эти паспорта, мы знаем, что нам вручались насильно. Когда нет паспорта, тебя могли посадить, избить, убить. Это я лично видел, наблюдал и знаю, потому что постоянно ездил в Чечню в тот период времени. И постоянно наблюдал, что без паспорта там находиться просто невозможно. И причем ты должен быть на воинском учете там, и так далее, и так далее, и так далее. Поэтому в этом плане это никакая не оппозиция, это обычные коллаборанты. Ну и все это, конечно, очень сложно. Мы не можем сказать, что вот там ты кадыровец, потому что ты там где-то там работаешь, и за это ты там являешься врагом. Ну, если ты работаешь, где-то там в школе ты работаешь учителем, допустим, врачом ты работаешь там и так далее, то, конечно же, это тоже мы должны с пониманием к этому относиться, так как мы знаем, что мы все находимся в состоянии плена, в заложниках. Ну, вот как-то вот так нам надо выбираться из этой ситуации, помогать, просить помощи у наших друзей, у грузин, украинцев, у европейских стран. Грузины, украинцы нас поймут как никто. Страны Балтии нас очень хорошо понимают, хотя у них нет войны, но у них очень хороший опыт и хорошая память. Поэтому они, мне кажется, самый кремень, которые оказались вот в Советском Союзе, оказались вот в этом плане, очень достойно и хорошо держались и очень мудро поступили. Ну и плюс к тому, что они находились ближе к Европе, у них были родственные народы, которые проживали, им удалось быстро вырваться из этих лап. Воинственности никакой, то, что мы воины, то, что мы можем и сделаем так, чтобы мы будем отстаивать свою страну, все мы и так прекрасно знают. И давайте созидать и строить великое, прекрасное, открытое, правовое, демократическое чеченское государство. Давайте я перейду к вашим вопросам. Так, я сейчас перемотаю все. Ух, сколько вы тут наговорили.
Так, Митхунчик работает, говорит, не нож. Ассаламу алейкум, не нож. Ва алейкум салам. Аслан, не считаешь ли ты, что что-то, как себя ведет Ислам Кадыров, показывает нам, что нас как нацию унизили? Не показывает ли эта власть свое отношение к чеченцам, типа вы наши? Я вот не совсем понял, показывает нам, что нас как нацию унизили. Нет, ну, как нацию, смотрите, кицдук тускардаш, бери эгадаш. Извиняюсь, что по-чеченски это есть такое вот, это, мне нужно сказать пару слов по-чеченски. Эгадаш, вокс, ги эгадах, вокс цахилла, так, цаму, нисца эла мегаси, цаму элу, ги эгадах, вокс, мо, я цахиту, Худу гуза я се эгдаш, вокс, уксуэл, вокс, دلاتون خیچ دلاتون دلاتون وين خیچ دول إخورجهم شدات إيش مسنات أخلدو وين إدوق ويدقت إتصلوت شا أو ويشت أنيز الدنيا هري وجيت صبوش يوم شترجل تديشة إناه وينوك بيزوي إيش بو ويدو وين حقوش داتي دا وين بين بولنيتسن وي عادة سي وي نظام سي وي أستديردو وي نظام بو وي باتشاب نظام خدمة وي Nizam var. Astirdu İslam Kadir'e job diyordu. Kriçerge job diyordu. Tavisar vats ve job diyor. Da mola. Ve nas ну унизит. Так далур да цанён чоличер. Потому что шнырь, как их Дока Умаров назвал, шнырь не может никого унизить. Они шныри. Они шныри русские. Знаете, почему Ислам Кадыров, Рамзан Кадыров, вот эти Алаудиновы и другие вот эти клопообразные разговаривают так со своими подчиненными. Вы слышали, как они, на каком языке и как они матом, каким языком они разговаривают. Так вот, они разговаривают именно потому, что кураторы, русские кураторы, которые ими управляют, именно так с ними разговаривают. И по-другому они не умеют, понимаете? И вот они эту культуру общения на нас проецируют. Поэтому уйдут эти люди, и, конечно же, не будет вот этого всего. И единственное было неприятно от неостикцу камелдешхена, ищи камелдойч, цюндехеннер, яцул вокол, и дауэта лечул, и нохчевуй, цюнбелловуй, цюнзамуцауй, сун убадек диза, цуна яхитах сун, и камелшик дойчи. Астюн латаца бо, астюн лиеца бо, цуна леча, قي بي واتري وم نو تار شو ناخ يزير بو يحق ويرو الخج يغوير زن توخ تيجر قي دوتش والله هو نوخ وتيش إيش تيجر قميل دوتش إي لوشتول شيسوام بانيا شو دوينال خلصديس شيسوام قي حيك داخلور دات الخيتام مش أو لدرسك خلويسق دال إريتس خشوا عبيجن علش مالور درعون هون يازن دلاه. Вот такие вот дела. Давайте дальше. Видео. Больше половины тех, кто носит форму России в Чечении, в нужный момент примут правильное решение. Видео абсолютно с тобой согласен. Я 100% уверен, что подавляющее большинство примет в нужную сторону. Потому что мы выживаем. И мы должны это понимать. Это я ни в коем случае не оправдываю. Сейчас какие-нибудь там вот эти провокаторы начнут говорить, что я тут вот там выгораживаю. Там это. Ни в коем случае я никого не выгораживаю. Просто есть такая ситуация. Когда на нас напала Россия, даже вот эта фашистская Россия предложила амнистию. Понимаете? Она амнистировала многих людей, чтобы не воевать и не затрачивать силы. Некоторым простили, и там кто-то смог выехать. Кто-то стал служить этим фашистам, но при всем при этом Россия даже провела амнистию. Так, Киномир, Казахстан тоже с вами. Приветствую, Казахстан. Так, Эд Мамедов, Аслан, хочу призвать всех нохчи, мне 54 года, но хочу призвать все. Проявляйте свою силу упорстве в учебе. Рано или позже Ичкерия будет свободна, и ваши знания очень нужны будут. Абсолютно верно. Спасибо тебе, ты как обычно всегда дельно и по делу задаешь вопрос. Ну, говоришь. Руслан Влос, Аслан, переводится как лев с арабского. Асланбек, думаю, составное Аслан плюс Бек. Ну, с тюркского языка. Аслан это тюркское имя, переводится как
ну, может, арабского тоже, я не знаю. Ватный персонаж. У стран Балтии менталитет европейский. Да, ну, видите, там тоже были свои ватники, и там большое количество вообще русскоязычных проживает. Причем тамошние русскоязычные далеко не все ватники. И процентное отношение, мне кажется, в Украине ватников оказалось больше, чем в странах Балтии. Потому что, ну, я не знаю, с чем это связано. Ну, видимо, вот правильный подход, вот такой интеллектуальный подход, видимо, был у стран Балтии, в отличие и от Украины, и от нашей страны. Ну, мы-то, у нас вообще другая тема была. Так, Игорь Кирилюк. В Донецке русские стреляли по остановкам и рынкам. Я свидетель обстрела Путиловского рынка. Лично был там. Да, Игорь, абсолютно. Все методы одни и те же. Акт устрашения. И плюс дать вот этим убийцам реализовать свои вот эти садистские наклонности. Плюс этот садист, когда он убивает людей, он уже на крючке. Ты вот тогда вот бабушку застрелил, а ну иди сюда, давай теперь иди делай то. И вот они вот такой отбор такой бывает, отрицательный отбор, отрицательная селекция происходит. Это очень, на самом деле, очень все ужасно и печально, и это может зайти далеко, если страны, мировые сильные страны не предпримут какую-то позицию, жестко не займут позицию в отношении вот этой фашистской путинской России. Так, Чечня не Россия. В Европе учат и готовят чеченских детей для будущей ЧРИ. Далмула. Антипутин. Интересно, почему ты отписываешься от меня? Я от тебя отписался? Это мне вопрос. Варфоломей Коробейников. Эй, народ, почему лайки не ставим? 660 человек смотрят. Да, кстати говоря, 660 человек смотрят, а лайков, сейчас скажу, ну вообще вы даете, а лайков 250. Вообще, ребята, безбилетники, короче, смотрите фильм и не купили билет. Двое поставили лайк, вот еще двое поставили. Ну что мне каждого считать? Давайте все разом быстренько нажали, и все будет отлично. О, 60, давайте. И распространяйте. Наша задача привлечь внимание побольше. Евгений 999. Как найти? Зная Аслана, такое не думается. Как найти? Это ник. Так. Вы уже о чем-то тут говорите, я уже не в курсе. Так, как найти? Не чеченцы, извините за то, что Аслан на чеченском сказал немного. Это было нужно сказать по-нашему. И не было сказано ничего против любой нации. Совершенно верно, как найти. Спасибо за поддержку. Мухаммад Технологи Инновацион. Не уверен, что многие, получившие европейское образование, захотят вернуться в Чечню, к сожалению. Таких зарплат, как они здесь получат, навряд ли им будут платить новой Чечне. Да, конечно, вернуться не все, это я тоже понимаю. И в этом нет необходимости. Мы, наоборот, должны оставлять здесь, в каждой стране у нас должна быть своя диаспора. Мы должны налаживать отношения с этими диаспорами, посылать сюда учиться из Чечении, присылать сюда там новые, постоянно мы должны обновлять нашу интеллектуальную элиту, будем посылать, будем собирать. Да, я в это верю, я к этому стремлюсь, и да, все у нас будет отлично. Кто-то не вернется, ну, по скайпу расскажет, как там что-то делать, и все, и нам этого достаточно. Не вернется, ну не вернется. Значит, если будет хороший специалист, мы ему приложим вообще много денег, и тогда он захочет вернуться. И ведь все не в деньги упирается, да, не все же оценивать деньгами. Есть ведь патриотично настроенные ребята, которые захотят помочь поднять свою страну. И в этом нет сомнения. У нас пассионариев очень много, патриотов очень много, и это показало вот последние вот это, две вот эти войны русско-чеченские.
Мартира Карл, а мне кажется, что Россия амнистировала своих агентов. Ну нет, не скажи, не всех агентов она амнистировала, потому что, ну, и агентов тоже, ну, не все агенты были. Салман Цицкиев, ассаламу алейкум, Аслан, они кровно грязные, нечистые, так что дай Аллах, чтобы все приехали домой и очистили этот мох от нечисти, дай эту Бог колбшу. Ва алейкум салам. Ну, знаешь, вот эти моменты, можно, некоторые со мной не согласятся, чеченцы, что вот там чистая кровь там и так далее. Конечно же, чистокровные, вот это чуть-чуть попахивает таким национализмом, да, нацизмом, да, я сказал бы. И я как бы не считаю, что мы должны делить. У нас живут кумыки на нашей стране, которых отлично говорят на чеченском. У нас живут другие национальности, и они должны иметь такие же права. И я знаю чеченцев, чистокровных, как мы любим это говорить, чистокровных чеченцев, которые, ну, просто зверье, которые просто, ну, просто бешеная собака. Вот чистокровные чеченцы, я знаю. Поэтому будем аккуратно, да, мула, все у нас будет хорошо. Конечно же, мы должны выявлять врагов нашего государства, но этим будут заниматься другие органы. Давайте я чуть-чуть перелистаю. Так, Фримен. Так, Ичкерия Лайф. Ставьте лайки, делитесь видео и подписывайтесь на реалити Ичкерия Лайф. Так что вот, 295. Давайте 5 человек, чтобы хотя бы 300 было. Поставим лайки. Так, Фриман. Эта банда в Чечне подготовлена российскими спецслужбами, имеющими огромный опыт насилия над гражданским населением, пытки, казни, расстрелы. И у каждого из них есть свой куратор. Абсолютно, 100% это правда, Фриман. И то же самое, что они творили у нас, они сейчас будут творить массово в России. И к этому это идет неизбежно. Вот 300 уже набралось лайков. Этому идет неизбежно. Так значит, как только это уже сейчас они маски уже сбросили, они сейчас уже в открытую пошли заниматься вот этой своей деятельностью. Но мы-то знали. И меня удивляет вообще, как другие не знали. Там сидят. Вот сегодня лишили Льва Пономарева, вот за права человека, у него есть организация, его лишили там статуса, все сказали, закрыли, по решению Верховного суда уже закрыли. Сегодня Верховный суд признал ее как бы незаконной, эту организацию. Помогали вот эти Лев Пономарев, там, Орлов, другие там, Ганушкины, помогали, до сих пор кое-какую помощь оказывают. Ну давайте исходить из того, что вот эта правозащита, она была пособниками вот этих действий. Причем при этом, как бы это ни звучало противоречиво, да, но если в Чечне устраивается геноцид, русские правозащитники не говорили, что это геноцид. Да, фиксировали. И только то, что я зачитывал, зафиксировано Черкасовым из мемориала. Большое спасибо. Но при всем при этом, это была какая-то закрытая организация, которая получала гранты и вот не выполняла на 100% эту работу. Как у отдельного человека, так и у всего народа у нас есть права. Если убивают одного человека, это трагедия, это преступление. Но если убивают весь народ, творится над ним геноцид, об этом тоже надо было говорить. И правозащитники этого не говорили. И европейские разные лидеры, многие не знали, общественность не знала. Это я не только русских виню в этом, русских правозащитников имеется в виду. Я и наших виню, нас, себя в том числе виню. Я не снимаю из себя ответственность за это. Но именитые, известные правозащитники сегодня лишились теперь всего. Все, нету грантов, нету, никакой организации нету. Теперь вы просто рядовой человек, как и я. Когда-то, когда жил в Москве. Ну, вы сделали 20 лет, вы привели эту ситуацию, способствовали тому, чтобы вот эта ситуация пришла к тому, к чему она сейчас пришла. Нету уже
Никаких прав в России. И никто сейчас не защищен в России. Русские не защищены, которые были всегда на привилегированном положении и всегда имели право, ну, как бы, злорадствовать, да, и принимать участие в этих преступлениях. Поэтому тут Россия должна быть реорганизована. Единственный выход, ну нет просто, тяжелейшая задача. Может казаться невозможной эта задача. Может никогда не осуществимая в принципе эта задача. Но решение проблем народов, закабаленных фашистской Россией, другого нет, кроме как развал, реорганизация, распуск России. Все. По-другому это решить невозможно. Это однозначный факт. И эта страна должна быть уничтожена, Карфаген должен быть разрушен. Раз и навсегда. Так, Чинго, ставьте лайки, подписывайтесь на реалити, говорит Чинго. Так, зайчиком смотрит, говорит, Чечня, не Россия. Кто поставил лайк, ставим плюсик, говорит Хасан Ури. Митхунчик работы поставил, ежебе подаваты. Евгений 999. Международные институты, наплевавшие на принципы, создали опасный прецедент. Так, куда делся? Ой, потерял я. Евгений 999 всегда писал очень хорошие вопросы и комментарии. Вот, нашел. Международные институты, наплевавшие на принципы, создали опасный прецедент для самих себя, так как придет время, и это обернется против них же самих. Ведь прецедент-то уже есть. Абсолютно верно, Евгений, и это уже настало это время. Уже в Америку вмешиваются выборы, в Европе, здесь в Германии вмешиваются выборы. Проводятся террористические акты, проводятся убийства на территории опасными способами, да, убиваются люди, теракты проводятся на территории Европы. Как когда-то в 1994 году Дудаев сказал, если сегодня вы называете Чечня внутренним делом России, то настанет время, когда Европа станет внутренним делом России. Россия, и уже это время настало. Мы свидетели правдивости слов Джохара Дудаева. Европа стала внутренним делом уже. Здесь агентура работает, убивает, казнит, милует, проводит разные свои спецмероприятия, пропагандистские, силовые и так далее. И это будет только усиливаться. Потому что с ними надо обрезать полностью. Потому что они знают, и полностью дипломатические отношения прервать, полностью закрыть Россию надо. Раньше они закрывали железным занавесом, теперь их надо закрыть железным занавесом. Чтобы эта зараза просто осталась там, и ее надо додавить. Чтобы и помогать внутри народу, который захочет ее додавить, если он сможет, этот народ. И все. Другого выбора нет. Ситуация очень серьезная, и напасть на Россию, там есть ядерное оружие и так далее. Ну, вот такие вот дела. Ладно, посмотрим. Так, Жора Майер. Чечения сегодня бандитская группировка Путина. Да, ну, скажем так, вот эта банда кадыровцев. Это группировка Путина. Дух свободы плюс СБУ Украина плюс Аслан, скажи, Алга Казахстан. Киномир говорит, Алга Казахстан. Надеюсь, это что-то хорошее. Воевал с кем, Алексей говорит. Это тут общается. Салман Цицкиев. Аслан Цицкиев. Аслан, как ты думаешь, как Путин уйдет? Какие дальше шаги будут в Чечне? Это долгая история. У нас уже время заканчивается, Салман. Я об этом неоднократно говорил. Мы будем вводить миротворцев, мы будем как-то пытаться решить. У нас есть написанная концепция Ильясом Ахмадовым, нашим бывшим министром иностранных дел. Ее надо будет дорабатывать, ее надо будет видоизменять под изменившиеся реалии времени. Она написана давно. У нас есть огромное количество интеллектуалов,
который работает над этим. У нас есть все для того, чтобы вот эта ситуация, когда настанет, предпринять необходимые действия, шаги. Нам не хватает, на мой взгляд, нам не хватает единства, нам не хватает толерантности, терпимости друг к другу. Нам вот ты так молишься, ты так бороду носишь, ты так говоришь, ты так делаешь. Вот эти вещи, нам надо избавиться от этого, и я думаю, у нас все будет отлично. У нас будет намного лучше, чем мы можем предположить. Мы выйдем, как в 91 году мы вышли. Вы помните, в 91 году, когда мы объявили о своем суверенитете, когда мы восстановили свою государственность, Вой дэшэцэ дэшэрх царя, мадар эльч, вой бакки наш будет, он будет съем хажасо, вой дэшэцэ дэшэрх цугэсхша. Инт цаца хажошул, ца бичо, я Путина люблю, изи вожи бош, хамил до, гэски войшвик, и гэски царя, цяки бошвик, вообще, шех хашца ёхшу, наверное, цаё, хажам, ишта ёваршу. Давайте на этом закончим, на этой приятной ноте закончим наш этот стрим, уже 1,5 часа, не буду вас долго утруждать своим присутствием. Был рад ответить на ваши вопросы. Я абсолютно уверен, что у нас все будет отлично, что победа будет за нами. И обязательно не сидите без дела. Пишите, распространяйте. Информационная война – это самая важная сегодняшняя война, которую мы ведем. Мы говорим правду. Правду говорить легко, и правду говорить приятно. Мы должны донести правду. Мы должны всем показать, что над нами сотворен геноцид, и что наше государство находится в оккупации. И мы его, конечно же, вернем. Да, Аллах. Всем всего хорошего, всем спокойной ночи. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. До понедельника, до 21 по берлинскому времени. Все, всем пока.